тема храпа или что делать с точки зрения психологической терапии, когда, допустим, женщина перестала спать от громкого мужского храпа. Тут два варианта. Бывает работа такого легкого плана, к примеру. У этой женщины никогда не был нарушен сон, и вдруг у нее обострилось восприятие звуков. Да, соответственно, что можно поработать с точки зрения психологической терапии с объектами, со звуками, на которые она реагирует, самой ситуации. Может, немножечко какой-то момент связан с ее невротическим состоянием, что-то обострилось, к примеру, там еще какой-то конфликт, да, и из этого конфликта стало восприятие более чутким, острым, да, и, соответственно, то есть одна-две консультации. Другой вопрос, если встреча будет проходить насчет сна, который у женщины был всегда поверхностным. Допустим, насколько я себя помню, у меня всегда был поверхностный сон. Соответственно, тут идет, конечно, раскапывание клада, что там было в детстве, из-за чего ребенок уже тогда не спал поверхностно, что чего-то боялся. Или бывали скандалы по ночам, и, соответственно, ребенок все время просыпался, допустим, там, не знаю, иногда бывает страх потери родителей, да, и так далее. То есть тут нужно понимать, конечно, если это туда, то тут как бы работы-то побольше намного. То есть нужно искать вот эту детскую травму, там, 20-30 лет назад, когда впервые ребенок, что-то испугался и стал контролировать, да, поверхностно спать. Так что, если проблема со сном, можете обращаться на психологическую терапию. Да, сон безумно важен нам для физического здоровья, для психологического здоровья. Да, у кого-то бывает там еще какие-то обострения, там тики, еще что-то. Приходите, разберемся, поотработаем. Желаю вам всем быть психологически здоровыми. Подписывайтесь на мой канал в Телеграме. Мудрый психолог, глубинная трансформация, Симина Ирина. До новых встреч!